Сейчас о фестивале славянского искусства. Любители деревенского творчества приняли участие в фестивале «Здравствуй, русская деревня», который прошел накануне в ДК «Машиностроителей» уже во второй раз. Здравствуй, русская деревня, край рябинок и берез. Праздник открыл хор «Сударушка», исполнив одноименную песню «Здравствуй, русская деревня». Настроение было задано. Пели хором, дуэтом и сольно о российской глубинке. Прозвучало соло на гармонии-синтезаторе. Исполнить русскую народную песню решили и воспитатели детского сада номер 6. Помимо песен, со сцены прозвучали стихотворения о детстве, о малой родине и об Урале. Некоторые прочитали стихи собственного сочинения. Самые маленькие участники не отставали от взрослых. Малыши читали стихи, пели, танцевали, играли на русских народных инструментах. Организаторов порадовало то, что в этом году количество участников возросло в разы. На фестивале «Здравствуй, русская деревня» выступило 44 коллектива. Каждый был отмечен дипломом участника.